Соединение установлено. Генерал Шепард на связи, капитан Прайс. С возвращением, капитан. Да уж, как у черта со сковороды. Этот мир превращается в настоящий ад. Мы надеялись вернуть модуль до того, как русские его взломают. Мы ошиблись. После этого Макаров атаковал США. Следующий этап — мировой пожар. Что ты мне передаешь? Чтобы потушить горящую нефть, Сава, обычно рядом с пожаром устраивают взрыв. Убрать кислород, и пламя погаснет. Прайс, похоже, ты переутомился. Приди в себя, не говори умный. Шепард, ты готов сделать то, что нужно для победы? Конечно. Назревает большой пожар. Взрыв должен быть не меньше. Ты слишком долго был в русской колонии. Это бред. Займись Макаровым. Нет времени. Войну надо закончить сейчас. Это не просьба, Прайс. Это приказ. Ты Связь оборвалась. с еле вижу парашют Роуча. Слишком сильные помехи. Вы его видите? Прием. Так точно, Соу. Я нашел Роуча. Кажется, он цел. Идет от север севера, идет лода к запад. Вас понял. Остальные сели рядом с Гоустом, довольно далеко к востоку. Пусть действует по плану. Получится объединимся. Роуч, за мной и не высовывайся. ты оттуда выбрался? Вас понял. Обходим тихо и ликвидируем отставших. Терпение. Не делай глупостей. Надо снять их всех одновременно. Конвой, прячься! Пропустите их. Готов. Прикончим их одновременно. Займись бойцом и собакой слева. Мы остались без разведки. У противника есть ЦРК. Так точно. Вы уже нашли транспорт? Работаю над этим. Отбой. Противник! Берегись! Пропустите их. Виктор, никого не видишь? Отвечаем поиски. Только что наши погибли. Они не могли уйти далеко. Большой патруль на 12. Возьми оружие с глушителем. Атакуем одновременно. С воздуха. Беспилотник с ракетами воздух земля уже вылетел. Вас понял. А скала подойдет. Роуч, бери управление предайтером. Проклятие. Что такое? В деревне стоит ЗРК. Предайтер спит. Зоу! Нужен еще один продайтер. Роуч, пошли. Они обходят Роуч, они знают, что мы здесь. Можешь выбрать другое а -а -а! оружие. либо за зенитки. Прикрой меня! Пас понял, выполняю! Да, Контакт Вижу, у тебя на 9! На Объединились с Гоустом и остальными. Вас понял. Второй предейтер скоро прибудет. Осторожнее, их у нас не так много. А вот и подлодка. Прямо под краном. Роуч, бери предейтор и займись их обороной. Ищи проблесковые огни. Это мы. Поднята по тревоге. Поторопитесь, через несколько минут она начнет погружение. Идем. I Нашим расчетам цель ракеты ⁇ Восточное побережье. Под угрозой ⁇ Белый дом ⁇ Мы восстановим его. Это не в первый раз. Потери. От 30 до 50 тысяч. В зависимости от места взрыва. Плюс отказ всей техники. А ведь вы нас предупреждали, генерал Шепард. Не будем о прошлом. Мы не можем оставить такой удар без ответа. И мы знаем имя виновного. Нужно добраться до Макарова. Даю вам полный карт-бланш, генерал. Задействуйте любые ресурсы. просят картинку с твоей нашлемной камеры. Прием. А, они просят посмотреть на темную сторону Земли. Где-то 15 градусов к востоку от правой батареи. Вот так. Астра-1, картинка пошла. Хьюстон, что у вас? Прием. Хьюстон, НКС. Все окей, картинка четкая. Астра-1, следи за объектом. Сейчас разберемся, что это такое. Хьюстон, у нас на сегодня стартов не запланировано. Хьюстон, МКС. Подождите. Похоже, у нас проблема. Хьюстон, это МКС. Что вы... противника численное превосходство, а тут и Тихо, всякое... Нир... без паники, Капрал. Наше оружие пока исправно. А вы... Что это было? Ждите здесь. Идешь наружу, ты спятил? Все кончилось. Идем. Нас ждет наша война. Что случилось-то? Так тихо. Эй, что за черт? У меня прицел сдох. У меня тоже. Странно. Похоже, оптика накрылась. И связь тоже. Даже светофора не горят. М -м, ты только посмотри. Черт. Ладно. Теперь мы должны объединиться с остальными. Дан на позиции. Есть. Солдат, Что у тебя? Полковник маршал объявил сбор в точке Виски Хотел. Вам надо идти на север. А ты куда собрался? Сообщите остальным. Идите к Виски Хотел. Ты все слышал. Идем. Дан, иди первым. Есть. Открываю сзади. Понял. здание Белый дом на той стороне. Ведь нам надо именно туда. Ран, проверь, он жив. Мы прикроем. Позицию только тихо. Позицию заняли. Стреляй. Верм. Сейчас насчет тех ребят внутри. А что с ними? Я прикрою. Иди. Чисто. Я уж не знаю, что хуже, уворачиваться от падающих вертушек или мерзнуть тут на ветру. Да, тихо. Я что-то заметил. Не стрелять. Вы свои? Не знаю. Звезда! Прикрой меня. Звезда! Не ну скажи, Техас, черт возьми. Скажи! Отставить разговоры. Рамирос, займись. Смотрите, какая печать. Я думал, президентский бункер под западным крылом. Тут просто для туристов. А тут, похоже, настоящий. Открывать. настоящий он или нет, но он разрушен. Надеюсь, все выбрались.